Накануне депутаты Жорку Кенеша приняли около 30 законопроектов. За несколько часов рассмотрели десятки вопросов и в этот же день провели голосование. Однако, принимая постановления в спешке, теряется их качество. В итоге мы имеем некачественные законы, которые не учитывают весь спектр интересов общества, рассказывают политологи. По их словам, зачастую народные избранники принимают законы, учитывая лишь собственные интересы. Какой-то депутат, например, обиделся на кого-то или что-то там, у него там бизнес какой-то, проект, может, он свою сугубо, может, или какая-то корпоративный интерес, или, не знаю, вот бизнес-интерес, вот он проталкивает своего, и государство, народ в итоге будет, и общество в проигрыше. Вот такая ситуация у нас, к сожалению, есть. Помните, вот прошлые годы у нас принимались вот кодексы, да, несколько кодексов вот принимались. Они очень много раз рекламировали его, а потом получается, что там депутаты сами не прочитали, даже министерство там толком не прочитали. И у нас вышел такой скандал, когда опять начали там пересматривать и снижать там штрафные, там все это было. В регламенте Жорку Кенеша заложен принцип: все законы должны приниматься в 3 чтениях. Между чтениями должен быть промежуток в 10 дней. Это время дается для того, чтобы законодатель перед тем, как принять решение, еще раз поразмыслил, правильно ли он делает, в интересах ли это народа, или же этот законопроект может принести вред государству. Однако сейчас законопроекты принимаются сразу в 3 чтениях. Это советская практика, рассказывают эксперты. По словам экс-спикера 4-го созыва Жорку Кенеша Зайнидина Курманова, рассматривать и в спешке принимать закон – это простая попытка протащить проблемные законопроекты, вызывающие определенную реакцию общества. Часто говорят так, депутаты или спикер. Вот срочные законы есть, которые необходимо сейчас принять, поэтому прошу вас сразу принять этот законопроект. Вот такая тактика существует у правительства, когда они таким образом хотят протащить проблемные законы. То есть законопроекты, которые вызывают неоднозначную реакцию, там, ратифицировать какие-то пограничные договора или там ратифицировать какие-то кабальные соглашения с другими государствами. То есть те законопроекты, которые нужно просто обсуждать. Иначе будет скандал и будет кризис политический. То, что народные избранники гонятся за количеством, а не за качеством, осознают и сами депутаты. По правде говоря, мы сначала принимаем закон, потом только его обсуждаем. Значит, вина не только правительства, но и наша тоже есть. Мы в день принимаем сразу 5 кодексов. Только потому, что об этом сказал президент. Все у нас получается наоборот. На протяжении 2 дней мы сидим и обсуждаем закон, который уже приняли. Еще и говорим о том, что, оказывается, есть недоработки. Затем вину мы перекидываем друг на друга. Поэтому это для нас должно быть уроком и не должно повторяться. В Кыргызстане существует еще одна проблема – разночтение. Зачастую один законопроект противоречит другому, или же один не позволяет осуществлять другой. Законодатели должны обладать навыками работы с юридическими документами. Законами должны понимать, что законы принимаются в пространстве во времени. Что есть романская система, англосаксонская и социалистическая. Они друг от друга отличаются. Если даже законопроекты переписываются, то они должны адаптироваться к нашей романо-германской законодательной системе, рассказывают эксперты. Переписывают английский и начинают вносить в Кыргызстан. Возникает противоречие. Депутаты не понимают. Работники аппарата правительства тоже мало понимают. Качественный состав, уровень с периода этих революций все время падает и падает. Приходят с улицы, набирают пацанов, они там ничего не соображают. Поэтому качество законодательной техники резко упало. Последнее революционное время, со времен революции, очень сильно упали. Поэтому нужно какие-то, я говорю, может быть, вести какую-то должность, как это существует в практиках нормальных стран, потому что депутаты не могут знать всех парламентских процедур. Поэтому у них существуют референты, которые сидят рядом
со спикером. И в случае нарушения регламента или нарушения парламентских процедур он берет слово и выступает, либо консультирует спикера, и спикер останавливает этот процесс. В Кыргызстане абсолютно неправильный принцип. Приоритеты при рассмотрении законопроектов имеют депутатские, которые во всех других странах считаются самыми ненужными, потому что полноценный законопроект написать нардепы или фракция не могут, так как для этого нужна работа институтов, власти, необходимо сотрудничество с гражданским обществом. Чтобы избежать некачественных постановлений, необходимо повышать качественный состав парламента, считают эксперты. Бегимат Жаныбекова, Калбек Абдумумутов, Нью ТВ.